А дальше на эту сцену поднимется один из членов жюри нашего фестиваля, гость из Петербурга, Дмитрий Коломенский. Есть, есть. Вот теперь точно есть. Я прочитаю стихотворение свое и спою песенку не свою. Вот, стихотворение новое, поэтому читаю по бумажке, но в действительности я все читаю по бумажке. Прошу простить. У самого серого моря, на береге том, где наши палатки толпятся цыганским гуртом, танцует костер, раскаленные сыплет монетки. Там доктор наук с кандидатом таких же наук. Все тянут и тянут пилу друг у друга из рук, как не поделившие время и мир малолетки. Там сыщенно действуя жарит шашлык инженер. Там три программистки на свой программистский манер строгают колбаску. Там, руки сложив на затылке, лежит лоботряс. Там художница невдалеке позирует ангелу, сидя в прибрежном песке. А я открываю бутылки. Ах, серое море у самой прекрасной земли, твои корабли проползли и пропали вдали, твои валуны разлеглись по краям Айкумены. Мы прочно стоим на сосновом твоем берегу, и эту картину дополнить я вряд ли смогу. Она совершенно до дрожи, до слез неизменна. Любезный Господь мой, отнявши ладони от глаз, взгляни в этот час из-под низкого неба на нас. Запомни, сочти, из-за тучи улыбкой пробрежи. Когда ж мы исчезнем у нового века внутри, сыщи наши души во мгле и опять собери на этом сквозном побережье. Песня петербургского автора Сергея Алексеева. По дорогам владений чужих мы проходим, сутулясь, с опаской, нацепив лицемерные маски, в коих можно полжизни прожить. Мы падаем со стука копыт, все нам чудится царская стража, видно страх, что на родине нажит. Нами в этих краях не забыть. Привыкнуть к тому, что для публики этой горластой мы не просто почти не опасны, вообще не нужны никому. Мы несем груз осмеянных лет, убеждая себя, время лечит, и надеясь на добрую встречу с понимающим наш диалект. Взгляды друзей вслед за нами по миру идущих, и от нас так отчаянно ждущих исключительно добрых вестей. Мы, понятно, могли бы солгать, но вопрос, повернется язык ли, здесь так принято, здесь так привыкли. Нам же долго еще привыкать. И пока мы шагаем вперед и внимательно смотрим под ноги, да поможет нам память в дороге. И надежда пусть не подведет.
Спасибо большое. И я приглашаю на эту сцену лауреата фестиваля «Любовь сердечную».